Золота фортуна крок до олімпу міжнародного визнання. Нагороди найпрестижнішого рейтингу упевнений крок на авансцену світового ринку. Товариство з обмеженою відповідальністю Замлер Україна. Керівник Шевченко Віктор Миколаєвич. Нагорожений дипломом якості за високий професіоналізм в сфері надання логістичних послуг. Витаемый Виктор Николаевич. Витаем. Здравствуйте, меня зовут Виктор Шевченко. Я генеральный директор компании «Замлер Украина». «Замлер Украина» — это компания логистическая. Есть три pl оператором на рынке Украины. Входит в десятку, по моим в моем глубоком убеждении, десятка лучших компаний Украины в плане логистики. Мы занимаемся всеми видами автоперевозок, авиаперевозок, морскими, складским бизнесом и в том числе и таможенно-брокерскими услугами. Сегодня на «Золотой фортуне» я хочу от себя поблагодарить, что мы принимаем участие в ней, так как это для нас является подтверждением того, что мы полезны и сделали за прошлый год полезное для государства и были полезны в своей гаузе. Поэтому для нашего коллектива это есть награда большая. И надеюсь, что на 2013 год мы покажем и предоставим лучший услуг, чем сделали это 2012.